И я предлагаю сразу переходить к нашим видео вопросам. Сегодня они будут называться «Блондинки интересуются». Под ваши аплодисменты. Перед вами первая восьмка наших участников. И сейчас до микрофона запрошивается участник под номером радио, один. Янченко Вячеслав, Скажи мне, пожалуйста, почему в радиолокации при разложении сигналы в спектры используется быстрое преобразование фурье, а не дискретное? Да ладно, расслабься. А теперь настоящий вопрос. Скажи, пожалуйста, что лучше купить одно дорогое платье или два-три, но за те же деньги? Дуже дякую за питання. І я одразу перейду до питання номер 2. Я вважаю, що краще знайти свого знайомого єврея, і він знайде 5 плать, два з яких продасть набагато дорожче, а 3 залишить тобі. Ось вот такий от прагматичний відповідь. Що ти знаєш про справжніх євреїв, хлопче. Ну що ж, під під учасник Таученов Дмитрий, участник под 2 «Беля Как ты думаешь, есть ли у китайцев нецензурные иероглифы? И как они выглядят? Вот как-то так. Доски нету, изображай на пальцах, наверное. Вот как-то. ну я бы показал бы телом, но... Тут, если начать показывать, тут можно открыть книжечку Камасутры. Смешанные языки, по-моему, когда так вышли. Аплодисменты участнику под номером 2. До микрофона запрошивается участник под номером 3. Могильный Павло. Многие парни скрывают это, но после того, как сфотографируются... Эээ... <связь> <связь> просят, ну покажи, ну покажи. А в чем еще похожи парни и девушки? Всем привет, меня зовут Паша, под номером 3. Всем приятного вечера. Зато честно, зато не заготовлено. Я... Не перевершена ведь Павла. А зараз участник перед номером 4 Рожко Станислав. У девушек есть три радости. Это снять каблуки, попасть на распродажу и влезть в выпускное платье. А какие радости есть у вас? Смотри, как тебя сама королева на вы называет. У нас очень много радости есть, конечно. Хотя три. Все не треба перераховывать. Не забывай, что в зале СБ и все радости перераховывать не можно. Первое, это с кем-то побиться. Второе, увидеть голую девушку. И третье, Всем приятного вечера. До микрофона запрошивается участник под номером 5. Сарапулов Виктор. Моя цихлозома биоцелатум очень скучает одна. Что мне делать? Ей просто нужно познакомиться с моим котом. Дякую то, что дома насколько я знаю, это рыба, то где-то даже есть смысл в этом ответе. Аплодисменты участнику. Наконец-то он знал вопросы. А мы запрошиваем наступного участника Пархоменко Игор номер 6. ЗИЛ-131. 50 литров на 100 километров. Бензин 92. И это нормально? Как добиться меньшего расхода? Спасибо за вопрос. Озон 3101, 976 бензин дешевле. Спасибо. Вот так вот, четко по правилам. Аплодисменты. На микрофона запрошивается участник под номером 7 Кравченко Сергей. У девушек на таких конкурсах самый стереотипный и стебный ответ – «Я за мир во всем мире». А какая аналогия может быть у парней? Я за мир. Сподіваємось, она почула а сейчас нашу восьмку первых участников закрывает Васянович Адам номер №8. Моему брату 15 лет, и он до сих пор учится целоваться на помидоре. А ты умеешь хранить секреты? Всем добрый вечер. Скажу честно, целоваться учился не на помидорах. Это раз. Секреты я хранить умею. Пусть она в этом убедится. Спасибо большое. Хорошо. Ваши бурные аплодисменты все восьмерки участников. Вот он шпит бурхлыви оплыски. Ми проводжаємо першу групу учасників і запрошуємо на цю сцену наступну групу містерів факультетів.